Тема некачественного детского питания в муниципальных образовательных учреждениях Волгограда получила продолжение. Сегодня за круглым столом собрались депутаты областной и городской дум, представители прокуратуры и Роспотребнадзора, чтобы разобраться не только с тем, кто виноват, но и решить, что делать. Напомним, что недавно народные избранники в ходе проверки детских садов областного центра обнаружили непригодные для употребления в пищу продукты. Антон Талпа продолжит. Всего нескольких визитов на пищеблоке муниципальных образовательных учреждений города-героя потребовалось депутатам, чтобы понять, то, чем кормят волгоградских детей, едва ли можно назвать полноценным питанием. По мнению народных избранников, проблема в том, что предприниматели, получившие госзаказы от администрации областного центра на поставку мяса, картофеля или моркови, не следят за качеством продукции. И яйцо тухлое, и мясо в каком состоянии. Заведующие после звонили, вот мы сейчас без предупреждения выйдем еще в один район. Она сказала, приезжайте, я дам интервью в камеры, потому что привозили вонючее червивое мясо. Я была вынуждена выбрасывать его за свои деньги, ехать и покупать, чтобы сварить детям. Серьезные вопросы у народных избранников возникли и к департаменту образования Волгограда. Областные депутаты уверены, что ответственные чиновники допускают халатность и пускают процесс доставки продуктов в учебные учреждения на самотек. К тому же неясенный принцип, по которому отдельные фирмы получают госзаказы. С моей точки зрения, было бы правильно увольнение Пушкина, как руководителя, который допустил позор, такой позор вообще огласку этому. Мы придали замкурирующий. И нужно подумать сейчас Роспотребнадзору и прокуратуре, кто еще понесет за это наказание. Я согласна с Юриями Михайловна, что должен отвечать и Пушкин, и администрация города. И мы над этим вопросом работаем. Поверьте мне, пьемся с ними. Свой вариант решения проблемы с детским питанием предложили в региональном министерстве образования и науки. Там считают, что помимо обращений в прокуратуру необходимы и общественные проверки детских садов и школ. Все усилия здесь объединить и мы сейчас формируем как я уже сказал комиссии и просим учесть в рамках принять участие в работе, в работе этих комиссий все заинтересованные надзорные органы с тем чтобы мы проверки эти делали регулярно и вот тот те случаи которые сегодня были выявлены чтобы эти проверки стали систематичными и проводились ну, как можно более широкий охват. Подключиться к мероприятиям по контролю за исполнением всех условий муниципальных контрактов, в соответствии с которыми осуществляется поставка продуктов в детские сады, должны и надзорные органы. Однако нормы федерального закона не позволяют проводить такие проверки чаще одного раза в три года. Депутат Волгоградской областной думы Наталья Латышевская уверена, такой подход неприемлем, когда речь идет об организации детского питания. Тем временем нет никакой уверенности в том, что качество поставляемых продуктов улучшится несмотря на пристальное внимание со стороны руководства региона очередной тендер вновь выиграл поставщик несъедобных продуктов как отметили представители прокуратуры этот факт также будет тщательно проверяться антон талп александр шишин телекомпания ахтуба